Что нужно сделать, чтобы заказать перегородку? Вы можете оставить заявку на нашем сайте, в личные сообщения или позвонить по номеру. Наш менеджер проконсультирует вас и составит предварительный расчет. Если вас все устраивает и вы готовы с нами работать, то мы отправляем нашего замерщика к вам для контрольного замера. Он его производит, составляет смету и подписывает с вами договор. После внесения аванса мы отправляем ваш заказ на производство, и по мере готовности мы с вами созваниваемся и назначаем дату для доставки и монтажа. Оставляйте плюс в комментариях, чтобы получить быстрый расчет.